Раз, два, вот Добрый вечер всем. Хочу вам сообщить следующее. Внечередные пленарные заседания Верховного Совета закрыты. Мы решили все вопросы, актуальные для крымчан, находящихся сегодня в повестке дня. Вопрос номер один о проведении всекрымского местного референдума 25 мая, о придании статуса автономной Республики Крым как государственного в составе Украины. Это... Второе... Второе правительство Могилева отправлено в отставку. Третье. Сегодня назначено новое правительство и новый склад президиума Верховного Совета, который должен ответить на все вопросы, которые стоят перед крымчанами, такие как выплата заработной платы, пенсии, стипендии и так далее. Со следующей недели ситуация экономическая стабилизируется. По конституции, которую мы с вами примем в мае, мы имеем все характеристики максимальные для автономии. Таких мы не имели никогда за время существования автономии, включая вопросы. Украина! Чем она будет отличаться Ребята, давайте вы просили Константинова, он здесь пришел. Давайте выслушаем его, а потом будем кричать. Давайте пусть человек скажет. Успокойтесь. Кричать мы все можем. Человек, видите, нормальный. Он вышел, он не трус. Он здесь все отношения до 25 числа гарантии ⁇ это вы сами. Мнение крымчан никто уже никуда не денет. Они с нами читаются и вынуждены будем читаться. Мы доказали, что мы в состоянии отстоять, отстоять свои права. И мы не допустим такой вахханали, который происходит там.